все в сборе. Да и Баня сама пришла, я ее сама пришла и залезла, потому что я ее туда не приносил. Значит, и сама уже. Ну, правда, выйти не всегда у нее получается. Она начинает звать кого-то, то что ее она подплывает туда, где ступенька, и там стоит, зовет, чтобы ее вытащили. А как она вчера в домик зашла, я таки не понял. Потому что мама там типа баня лежала на треугольнике. А думаю, ушла куда-то. А потом смотрю, она в домике сидит. Вот как. Вот так вот.